Хей, привет, меня зовут Сиси, и если ты зашел на это видео, значит тебя интересует эта тема. У тебя бывало такое, что ты пытаешься устроить сделку с кем-нибудь и понимаешь, что этот человек в Харрис говорит на английском, и ты такой типа, ну и как бы все нормально, потому что ты вроде как знаешь английский, все хорошо, но есть у них какие-то устойчивые выражения или, допустим, сокращения, как у нас, допустим, спасибо, это СПС, кто так в последний раз говорил, не знаю, но когда-то так говорили, и, в принципе, человек, который учит русский язык, он бы не понял, что ты имеешь в виду сразу, если бы ты ему не объяснил. И, конечно же, такие же выражения есть у других стран, и также в Харрис используется много таких, и как-то раз меня осенило, и я поняла, что это все значит. Ну, то есть я знала, что это какое-то сокращение, но я не знала, что именно сокращается. И вот недавно я поняла, и я решила поделиться этим с вами, поскольку знаю, что это может кому-нибудь пригодиться, потому что поняла по своему опыту, что очевидные для меня вещи могут быть неочевидными для некоторых. И думаю, что вам это будет полезно. И также помимо всех этих сокращений, здесь я расскажу про выражения, которые можно встретить практически везде, но ты при этом можешь не понимать, что это значит, поскольку, просто не понимаешь, и в переводчик заглянуть лень, потому что выйдешь из игры, она будет заново долго загружаться. В общем, я твой спаситель, и обязательно ставь лайк и подписывайся на канал, поскольку 77% без подписки, ребята, 77%. Вот как бы сейчас вы слышите, думаете, это как бы много, да, но не так уж и много. А если бы вы видели на графике, то вы бы увидели разницу. Так что обязательно подписывайтесь. Мне очень приятно, что вы набираете много просмотров и достаточно большое количество лайков. Извиняюсь, заплетаюсь уже. Но все же мне бы хотелось чуть-чуть побольше отдачи. Но все равно спасибо вам огромное. А мы начинаем. Сразу хочу сказать, я не знаю, как читаются те или иные сокращения, потому что я не англичанин, я белоруска, да. Так что, я буду писать, и думаю, мое произношение здесь не очень будет иметь смысл. Итак, первое, то, что вам в любом случае понадобится, если вы будете делать сделки и так далее, потому что мне кажется, что это неотъемлемая часть этой игры. Это how much, я не сразу об этом догадалась, но я постоянно писала how much, и мне было сложно, но на самом деле, когда я увидела то, что кто-то написал с вопросиком, я поняла, просто у меня что-то в голове щелкнуло, типа, точняк, это ж how much, и мне просто жизнь спасло это. Да, если что, how much это сколько стоит, просто мало ли кто не понял. Далее это ТУ, простите, я не знаю, как это считается. Это thank you, да, это как у нас спасибо, СПС, да, я приводила похожий пример. Посмотрите, как схалявили, даже букв меньше в итоге получилось. Трэш. Thank you, собственно, спасибо, я думаю. Я уже говорила, да? Ой, я глупая. Дальше НТУ, думаю, тут легко, no thank you. Да, в общем, теперь, когда вам будут так писать, вы будете знать, что это да. На самом деле, это очень полезная информация, поскольку не придется много писать. Спасибо сокращениям за то, что они существуют. Самое необходимое, я думаю, я рассказала. По крайней мере, я больше не находила ничего похожего. Если было, то это PLS, типа please, шарите, да, наверное, и там что еще? Thanks, это thanks, то есть то же самое, что и TU, то есть thank you. В общем, это все, но, по-моему, это очевидно, это не надо делать прям, да, вы поняли. Я все равно это сказала, это странно. Дальше речь пойдет о таких вещах, которые можно часто встретить. Допустим, именно в сфере сделок, то есть, да, все остальное, извиняйте, я делаю видео именно по таким деловым форматам, да, я бизнес-вумен, нет. В общем, это, допустим, 50G each, 50G это 50 голды, то есть золото, и each, то есть EH, это значит каждый, то есть любой предмет в СФ, что значит, кстати, тоже storefront, это тоже сокращение, я забыла это уточнить, но я думаю, вы знаете это даже без перевода. СФ, storefront, это то же самое, что это витрина, на русском она так называется, да, я перевожу как мастер. Так вот,
И вот, когда вы заглядываете к человеку, собственно, в СФ, у него там каждый предмет, если у него написано 50 г each, то это значит, что у него каждый предмет по 50 золота каждый. Ну, он может написать, типа, за исключением, там, вон, того-то, того-то, того-то. Ой, какая я все-таки крутая, перевожу вам тут все. Вот бы мне подписчиков побольше. Подписывайтесь на канал. Это, я не знаю, ну, типа, обычно, когда говорят в середине видео, это более действенно, потому что люди бесятся из-за того, что им это говорят, и делают это для того, чтобы от них отстали. Но это так не работает, но ладно. Также забыла сказать про произношение некоторых и, в принципе, всех английских слов. Некоторые из них могут быть действительно неправильными, но это либо потому, что я просто-напросто не знаю, как правильно они читаются, либо потому, что мне так удобнее, даже если я знаю, что это неправильно. Так что, пожалуйста, не бейте меня тапками. Мне удобно так что я буду продолжать в том же духе. Ну а мы продолжаем, и далее у нас идет то, что чаще всего мы, опять же, можем увидеть. Продолжаем эту тему. Мы можем увидеть cheap SF and recents. Cheap SF — это недорогое SF, собственно, недорогие вещи вы можете увидеть у этого человека. А recents — это новинки, то есть, вероятнее всего, подразумевается в данной игре новые коллекции. Вероятнее всего, опять же. Далее вы можете увидеть также SFU, Prices and Bio. Да, вот. Это значит, мол, цены в биографии. Вы можете зайти в биографию к человеку, и тут люди делятся на два варианта. Там написано либо 50 г, запятая, 100 г, запятая, там 150 г, запятая. Ну, собственно, тут понятно, каждую вещь надо считать. Если 50 г, то, соответственно, первая вещь на витрине у него стоит 50 г. И есть второй вариант. Там пишут R1 двоеточие, и потом цифры золота, собственно. Потом R2 двоеточие, и это рядочки. Я так полагаю, я честно, правда, кстати, не уверена, я это не проверила. Но, насколько я понимаю, да, так вот это работает. Хотя я не вижу, в принципе, разницу между тем и тем вариантом. Видимо, кому-то просто удобнее писать так, кому-то так. Хотя, наверное, в принципе, это удобнее, потому что чем отчитывать, легче увидеть сразу. Ага, 4-й ряд, значит. Я поняла. Да, наверное, так легче. Хорошо, видите, все-таки полезная штука. Дальше мы можем также увидеть такую надпись типа SFU, pay me if you interested, или, допустим, SFU, pay me of prices, или что-то такое. Извиняюсь за странное произношение. Опять же говорю, я, правда, не знаю некоторые вот правописания. Правописание, тьфу ты. Вы поняли, короче, я уже заговариваю, совсем устала жутко монтировать. Знаете, как это сложно, между прочим, сидишь ночами напролет, монтируешь, а подписчиков мало как-то. Так вот, PME — это Private Message, то есть директ, там, сообщения, ну, как вы это называете, собственно, или вообще входящие, как тут в игре называются. Ну, собственно, да, думаю, тут понятно. PME if you interested, это значит то, что напиши мне, если тебе интересно, и pay me of prices, типа такого, что там, это значит то, что напиши цена, напиши мне по поводу цены. Вот, какая я умная. Собственно, да. Я только что поела нутеллу с ложки, а значит, мы можем продолжать. И, собственно, дальше, что вы можете часто услышать, и, собственно, про что я забыла сказать, это вы можете увидеть в биографии большинства ребят, которые, ну, как бы, делают сделки, делают деньги, все дела. Это gold only, к сожалению. Вот такая роковая фраза, которая для некоторых, кто не имеет достаточно средств, то есть золото, может быть печальной, потому что это значит только золото. Соответственно, человек продает свои вещи только за золото. Но иногда вы можете увидеть gold only or trade, то есть вы можете договориться с этим человеком как-нибудь. И на самом деле круто, что такие люди существуют. Спасибо огромное им за их существование. И вообще, кстати... Ой, ладно, я про это в конце видео расскажу. Да. Если вы не читали в начале,
надпись в видео. Собственно, там у нас есть такая штука, то что в конце видео будут лайфхаки, которые помогут вам стать богаче. Далее вы можете также часто увидеть what you offer. Допустим, вы пишете человеку, ну, знаете, вот обычно, когда вы нажимаете на витрину, там пишется, вы все еще продаете вот этот предмет, и иногда могут написать вам what you offer, или yes, what you offer. Это значит, что вы предлагаете. То есть, вероятнее всего, вы можете предложить что-нибудь свое. Обычно в этот момент люди что-то предлагают, но я сразу спрашиваю gold or trade, то есть золото или можем договориться. То есть, чтобы сразу не попадать в неловкое положение. Вдруг я предложу какую-то вещь, а мне скажут, что только золото. Так быстрее, в принципе, и не придется тратить время. Ну и, собственно, да, такой вот хорошенький вариант. И иногда, когда вам говорят, допустим, золото, ну, то есть 50Г, допустим, а вы не хотите тратить 50 золота, вот вам поможет вот такой вот вариант. What about trade? Что насчет сделки? Шарите, да? В общем, ребята, которые умеют уговаривать, просто как бы, ну, собственно, что еще нужно для счастья? Вот вам ключевые фразы, идите уговаривайте людей. В общем, собственно, да. Ну и думаю, я сказала все самое-самое необходимое, и мы переходим к самому соку. Это лайфхаки. Лайфхаков будет немного, поскольку я думаю, что таким темам необходимо выделять целое видео, а не маленький кусочек в видео с другим форматом. Но, собственно, если вы хотите увидеть побольше лайфхаков, то как бы обязательно пишите об этом в комментариях. Итак, первый лайфхак — это советую перейти вам на комнаты с английским языком. Вот, буквально 5 секунд назад я показала, как это сделать. Это на самом деле хороший способ, потому что чаще всего самые богатые в этой игре именно ребята английские, так что стоит сходить к ним. Собственно, думаю, это элементарно, но все же, мне кажется, об этом стоило сказать. И также еще один лайфхак, думаю, последний на сегодня, это ключевая фраза check my SFO. Чекните мою СФ, то есть посмотрите мою СФ, или чип-СФ. Я писала очень часто это, потому что у меня сейчас память заканчивается, да, супер. Почему я это не вырезала? Ладно, мне будет лень это делать, так что представьте, что вырезала, ладно. Вот, так, чип-СФ, это, я уже говорила, что значит. И, собственно, если вы будете это писать, то вероятность того, что к вам придет больше людей и напишет больше людей, велика. Так что пользуйтесь этими двумя лайфхаками, оставляйте свои комментарии, пишите, возможно, еще какие-нибудь фразы, и если их наберется много, я либо сниму отдельное видео, если их будет очень много, либо поотвечаю вам в комментариях. Кстати, я читаю совершенно все комментарии, может быть, потому что у меня их мало. Нет, просто я очень внимательна к своим подписчикам, честное слово. И обязательно пишите идеи для видео, поскольку у меня уже есть они, но было бы круто, если бы я видела ваши желания, потому что то, что сниму я, не обязательно может понравиться вам, а я хочу, чтобы вам нравилось все, так что пишите обязательно, подписывайтесь, и лучшие, возможно, комментарии или идеи я буду вставлять в видео. Вам должно это понравиться, по идее. Ну, типа, просто, я не знаю, есть ли смысл это говорить, поскольку любой человек, кто заглянет в комментарии, как бы уже увидит все комментарии, потому что у меня мало комментариев. В общем, и навряд ли он, ему будет интересно попадать в это видео, но, ребят, кому не было бы интересно, внимание, блогера, ой, летсплейщика. О боже. Напишите, если вас раздражает вот этот мой смех. Ну, вы поняли, про что я, да? Так, напишите, что вам не нравится, что нравится. В общем, я вся во внимании. Мне очень нравится читать комментарии. Я хочу выслушать каждую вашу идею, послушать каждое ваше мнение по поводу чего-либо на моем канале. И, конечно же, хотелось бы видеть лайки, подписки, просмотры там. В общем, я вас всех очень-очень сильно люблю, вы даже не представляете как. И всем пока-пока.